Голосование в комментариях. Пиши плюс, если ты за Сталкер, или минус, если ты за GTA. В предыдущей битве победил. Сегодня GTA против Сталкера. Это GTA, Сталкер, чушь, все твои потуги. Grand Theft Auto среди игр, как с маминой подруги. Его, смотрю, забыли, ну а что, неудивительно. Пятая все еще в топе, это восхитительно. Сталкер стал слишком стар, ну а какое уважение. Выросли фанаты, все до сих пор не видно продолжение. Погоди, ты устал, это графика, ну не смеши. Сказки про Чернобыль ложь, знают даже малыши. Разрабы Rockstar в золоте купаются, пока твои дедуля год за годом разоряются. GTA Online 5 это не пустой звук, Сталкер хвалится повсюду. Не, братан, теперь я крут. Внимание! Выброс с опасного объекта. А нет, это у GTA забомбило конкретно. Мне 12 лет и в Сталкер все равно играют. GTA сопляк, внучек, тебя уж забываю. Сталкер это вселенная, GTA просто без ума. Мои создатели бедные, ха-ха, ну ты чего удумал? Всюду лезут новички, но вас не спросили пока. Рано радуешься, ведь выходит Сталкер 2. Томми Версетти, Сиджи и другие тоже. Попав в Чернобыль раз, да обделались от дрожи. Вот фанат и тут фанат, ведь у Сталкер армия. GTA не лезь колдфагом, да ну куда вам, парни? Вы попали в мою зону, это зона отчуждения. Бойные сталкеры, таких как эти, сразу пустят на пельмени. Тут не Америка, GTA пора б уже усвоить, брат. Сталкер круче, ставь лайк, если ты за. Ой, здорово, пацаны, здорово, братцы. Это что вы тут забыли? Да еще и без меня, засранцы. Если разозлите, то я оторву вам яйца. Кто выиграл? Решать тебе.